Что, наверное, в багажник, да? Пока-пока. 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 Пока. Пока. Ну, давайте, пока. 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 привет. Давай, в декабре было два, да? Два. А, да, да. Ну, Да. Ну, все, пока-пока. Я сюда никогда не еду. Я говорю, если бы чуть Лена была бы в отпуске, она завтра на работу выходит. Я бы тебя с собой взяла. Ты бы с ней оставался, да, конечно. По да. И побыл бы. А так, говорю, куда его? Mm. Буду таскаться с ним, он все мне будет Все, конечно. Да дело не в том, что они как кстати там скрестнутся. А, -а, а там садик ходит? Да ну, на первый клад А, наш первый клад пошел. Да, она у нас громадная ошибка. Вовка привез этого, когда скина эти ракушки-то, эти большие. А у меня дома были маленькие приходила там магазин и я набрала вот этих ракушечек, думаю, ну, ну, сколько когда работала еще, mm -hmm. всякие поделки там делала, то такое привели. А поехала домой, она баба ты мне э, что-то договорились, я говорю, я привезу тебе из дома ракушки. Вот я, я, привезла, значит, это ракушки ей, и все. Потом опять я домой приехала, приезжаю, а она мне две ракушки, она любит что-то мастерить, у нее очень хорошо получается, да? фантазия. И вот она разукрасила ракушки, потом нашла старые какие-то, как не бусинки, как сережки, uh -huh. она их украсила, как, как глазки там нарисовала. Ну, uh -huh. Посмотрела, красиво да красиво, uh -huh. вторую радугу раскрасила ракушку, подарила, подарила. А у меня привычка подарки их не хранить, они у меня так и все. Я приехала, положила эти ракушки. И они у меня лежат, а я, а я к ним приезжала, наверное, на рождественские это, выходные. Uh -huh. А потом вика заходит, вот приехали. Когда это, там приезжали 9 мая тут заходит и говорит это самое. Мам, а вот твой, твой кулончик, э, Алена говорит, какой кулончик? Золотой, который мы искали. Как? Она ракушки приклеит. <гас> да вы что? А вы не баню не обратили? Ну, конечно, нет. Я не подумала, что она может золото туда приклеить. Кулончик на кулончик. Но бывает, что продаются вот эти вот бижутерия И там разные кулончики. Алина, у меня стрелец. Висит кулончик, да висит. Я его как на стенку положила, эту ракушку, и все, вот эти вот, как сережечки, а -а вот этот кулончик, ну так красиво, блестки. Вот артистка. Я хохотала, катала, не могла остановиться. Ничего себе. Я говорю, скажите спасибо, когда да, Вот что... вы... иди сюда. Я тебе сколько раз говорила не долазить мою шкатулку, не трогать мои вещи. Уже сколько потеряла вещей. Та, стоит голову опустила. Еще и ладно, вам было бы просто то золотое. Да, а я Это хорошо, это вы вот ничего не не выбросили до этого. Так вот у меня привычка, это Ну, приклеена. Я на стенку как поставила, так оно у меня на полочке стоит. Я говорю, скажите бабушке спасибо, что да, золото. да. А, а, мама говорит, все перерыла, все переискала дома. Не да, могла. и на кого думать вот так, да? А Виталька, открой поколочек. Да тут как-то оторвалась вот эта вот подвесочка. Я думала, тебе отдам, ты отвезешь в мастерскую. И мне говорит, кинула, да ее нет. И я говорю, Тася, ну ты меня вообще мол, да". А бабушка, блядь, и не знала, что это золото. Ну сейчас ты что-нибудь с ним сделала. Правда, что? А Ленка говорит, мам, ты чего не замечала? Ну, я думала, бижутерия обыкновенная. Бывает покупать. А я что? сразу что поймешь. Что... Ладно, <свят> его наклеил, приклеила. А и ну, все. Ну, так <свят> <молодец. свят> что у нас что она там дает. Ой, а это приехала. Мне у меня монета тоже. трусов Только в трусах. Холодно в хате, не холодно, он этих трусах бегает на на Я его она, Так я не расту. А я говорю: ну так надо было что есть. Говорю: видишь, бабушка, ела да. я вот там какие выросли. А она такая в позе сидит, такая, щоб подпочинила, вот, так лапок, так, так на меня. Походу, баба, ты перебрала. Да еще такая, знаешь, стахнула, походу перебрала. Мы, а вот ездила в что говорю, нет, сюда. Я не нашла, мама перебрала. В И пошла. что перебрала. капусту типа, А, ела, да? Это А кто сегодня, какой-то парень, на этих